Добрый день всем подписчикам канала, всем, кто нас смотрит, всем, кто нас критикует, всем, кому мы нравимся. Значит, сегодня у нас на столе перед нами такое удивительное ружье. Никто не говорит, что это там какой-то лондонский бест. Это ружье, как вы видите, Бокфлинт с очень интересной системой. Это система Дарна. Но ружье это, если вы видите, сделанное неправильно, его называют Шарли, но правильно французы называют Шарле. Это модель Супер Шарле 16-го калибра, вертикальное оружие. Их очень мало было сделано. Они вот такого плана интересные. Это именно система. Давайте, кто там не знает, значит, давайте сначала смотрим систему. Вот ружье открытое. Вот мы, значит, вот ружье, мы досылаем гильзы, закрываем его. Вот предохранитель у него. Вот, открываем предохранитель. Вот. Он открывается в любую сторону, и вниз, и вверх. Давайте, это две гильзы. Вот она на предохранителе. Ставим предохранитель, делаем два выстрела. И вот мы смотрим, как работает экстракция ружья. Не будем его включать до конца. Вот гильзы вытащены. Дело в том, что 65-й гильз у нас нету. Мы взяли 70-е. Чуть-чуть есть неудобство. Вот такое вот редкое ружье. Давайте попробуем ознакомимся с такой, его системой. Давайте попробуем разобрать то, что мы можем разобрать. Значит, вот система интересная, такая запирание, такая как в ружьях Ла Фоше. Вот мы забрали. Вот мы снимаем ствол. Вот оно в разобранном состоянии. Смотрим клеймы. Вот видно 17,1 канал ствола. Ствольная сталь 3 снопа французская. Вот видите, битый 65-й вот патронник. Никто не говорит, что это ствольщик. Вот такой маленький номер у него, их очень немного было. Никто не говорит, что это там на что-то претендует. Вот опять же, Сан-Тетьен, мануфактура, испытание стволов. Вот клейма. Вот опять 65-й патронник. Вот надпись. 1/2 чока. А тут полный чок. Вот битый такой стволов, состояние стволов идеальное. Обратите внимание, как врезан целик, очень интересно. В планку вот такая вот штучка врезанная в планку, это такой целик. Мушка тоже такая, необычная, такая как в тройниках, только без лачного. Тоненькая такая это шина, гильшировка. Значит, что еще хочу дополнительно рассказать вам об этих ружьях. Вообще система Дарна, она считается, французы говорят, что Дарн может сломать только идиот. Это одни из самых крепких ружей. Видите, оно все остальное. Посмотрите, вот вы видите все, видите весь механизм. Смазано, видите, нигде нет никаких потертостей, нигде не сработаны направляющие. Даже вот этот шарнир, оно все так очень плотненько. Видите, как он подпружинен. Работает вся система его тут, в затворе. Это ружье с левым прикладом. Ружье в каком состоянии есть, в таком и есть. Значит, это не трещина, это неправильное хранение его, наверное, где-то дотерли его. Значит, стволы собираются
точно так же в обратном порядке. Этот эксцентрик складывается. Тут мы попадаем в зацеп. Вот она сидит в зацепе. И вот она в зацепе. И тут мы его просто собираем. Вот стволы собраны. Цевье обычная система. С такими же вот. Просто есть еще направляющие. Направляющие уходят на место. Защелкивается замок. И вот ружье собрано. Ну, в этих ружей не бывает шатов, не бывает. Единственная болезнь, когда там, ну, например, это уже, это что я знаю из эксплуатации, ну, о чем можно говорить, если внутри на направляющих родное воронение. Из-за плохого содержания и ухода, если вот эти направляющие попадают в грязь, и кто-то не замечает и начинает стрелять дальше, но тут грязь делает выработку, но эти приклады, ну, то есть затворы, когда они зажаты, и они еще регулируются, можно регулировать зажим. Значит, ружье, оно не тяжелое, вес мы в описании вам скажем, какой его вес, добавим. Значит, ну, я еще повторюсь раз, ружье у нас под леворукого стрелка, под левшу. Значит, вот этот элемент, рычаг затвора он называется, он покрашен, видите, потому что он, ну, из нержавеющей стали. Он сделан из нержавеющей стали. Не буду снимать затвор, можно снять затвор, показать внутри, но там внутри все очень и очень просто. Значит, всегда у людей, когда они имеют ружья Дарн, вот и не имеют ружья Дарна, смотрят на эти ружья, то все считают, что вот там неудобно перезаряжаться, там то. Значит, те, кто стреляет ружьями Дарн, перезаряжаются одной рукой. Те, кто привык, и, ну, значит, на сегодняшний день уже есть во Франции конторка, которая, ну, на базе затворов Дарн снова делает ружья. Ружья не дешевые, но, тем не менее, свое количество они продают, раз уже существует, и существует очень успешно, судя по слухам. Да, я еще раз повторяю, что это ружье 16-го калибра, 65-м патронником. Ну, давайте вернемся к колодке. Колодка тут как-то там погравирована, ну, лучше, чем наши все ижики, тозики, когда объемная гравировка. Тут тоже какие-то скролики. Такие, ну, не совсем оно было пустым. Перейдем к нижней части. Вот у нас скоба у нас стальная. Это нержавеющая сталь. Ну, как обычно, розеточка пластиковая. Красиво посажена. Винтики, все так. Ну, сделано со вкусом. Вот видите, это гравировка на язычке замка. Цевья такая в стиле Б-25 Браунинга. Ну, такое оно ружье, которое достоин внимания. Насечка оригинальная, видите, острая такая. Ну, это заводское состояние. Нет уверенности, что это именно заводской приклад левша. Ну, в таком состоянии оно у нас, и никто не собирается его там с ним что-то там выдумывать. Это ружье, оно больше такое, ну, для души на зайчика. Пройтись на лисичку, она не для того, чтобы там слять с него уток по 200 штук. Оно такое вот ружик, потому что ружик. Вообще сейчас ружья Дарн не часто встречаемые. Значит, длина стволов, я вам покажу. Длина стволов, потому что все время спрашивают длину стволов, как будто это что-то может поменять. Ну вот вы видите, 680 миллиметров длина ствольного блока. Ну, даже скажем, что это как в лучших традициях. Если вы видите, это, ну, полоску видите, да? Это моноблок. Воронение на нем, насколько я понимаю, воронение на нем родное. Значит,
колодка с покрытием, как говорят у нас, черный хром. Ну, она уже, конечно, не блестит. Ружью куча лет. Это ружье начала 50-х годов. Значит, фирма Шарле просуществовала до 68-го года. И чем знаменательна эта фирма? Она очень много делала военного оружия, разных таких хитрых образцов. Ну и, в принципе, занималась оружием с очень такими непростыми и тяжелыми системами. Значит, это очень много оружия фирма Шарли в свое время делала в Персию. Это вы можете прочитать в интернете. И в 1968 году эта фирма, к сожалению, не существует после 1968 года. Давайте перейдем за технические вещи. Ну, вот видите, состояние механизма внутри, ну, такое, ну, все там дергали, ну, все такое, ну, девственно чистое. Значит, еще мне вот что понравилось в этом ружье, такая вот форма посадки. Ну, я не могу назвать это врезкой. Форма посадки коробки, она такая вся такая кучерявая тоже. Ну, выполнено ружье складно, и ну, я себе просто даже не могу представить цену двадцатки, ну, потому что двадцатку на побаловаться взяли бы многие, смотрящие канал и увлекающиеся охотой. Ну, такой ружик хотели мы вам его показать. Ну, потому что он действительно интересный. Ну, не то, что, может, кому-то он не интересный, может, кто-то там по-другому считает. Но система Дарн, она сама уже интересная. А вот вертикалки системы Дарн, есть вертикалка системы Дарн вот такого плана, а есть ротари. Ну, ротари это вообще уже эксклюзив, шедевр, когда вращается колодка. Или затвор с колодкой вращается, заходит патрон, и она возвращается в обратное положение, вращающийся ротари. А это вот такой вот системы. Вот оно, так все оно работает, так все оно едет. Так что это хорошее. Ну, я считаю, что это правильно мы вам его показали. Кому интересно, такое ружье не часто увидишь. Во-первых, оно очень легкое. У меня, к сожалению, нет весов. В комментариях мы вам напишем, сколько оно весит. Ну, оно очень немного весит. Тут, хотя, ну, я не понимаю, за счет чего тут наэкономили, но весит оно действительно немного. И вот тоже вот эти направляющие цевья, кстати, они регулируются. Надо вытереть этот застывший солидол. Не должна быть такая смазка обильная на ружье. Вот. Надо смывать ее. Ну, ружье очень туго и закрывается, и ну вот оно без открытого замка не входит, только открыть. Ну, о таком ружье можно много рассказывать. Я прошу, конечно, вот там куча комментариев, что, значит, человек, который это говорит, не мой, там, бэкает, мэкает. Ну, я не учился на дикторское искусство, и не работаю ни на кино, ни на телевидении. Мы просто любим оружие и просто с вами делимся. Там никакой коммерческой подоплеки под этим нету. Поэтому, ну, маємо те, що маємо. Наверное, перейдем скоро на немое кино. Тут об этом ружье лучше показывать, чтобы вы все видели. Ну, очень приятно этот ружик. Поверьте мне, я подержал в этой жизни пару ружей в своих руках. Ну, если бы это ружье не стоило внимания, то в руках бы у меня его не было. Смотрите, ну, может, такое очень редко увидишь в интернете, а тут вот оно в руках.
Большое спасибо, подписывайтесь, если что-то кому-то не нравится, в нормальной форме можете писать, можете не писать. Подписывайтесь, всего хорошего, до следующего видео. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah, I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. Mary Jane, please love me. Mary Jane, please hurt me. Mary Jane.